안녕하세요. Здравствуйте. 서로 잠깐 인사 나누시고 같이 기도하겠습니다. Давайте поприветствуем друг друга и потом совершим молитву. 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Полной любви и благодати, Святой Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 하나님의 말씀을 주시고 우리가 무엇을 어떻게 믿어야 될지 알려주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты даровал нам Слово Твое и даешь нам возможность узнать, во что и как мы должны веровать. 특별히 오늘과 내일 이틀의 시간 속에서 주님의 거룩한 말씀을 통해서 하나님을 올바로 믿을 수 있도록 주님께서 도와주시고 역사하여 주시옵소서. Господи, в течение этих 2 дней, когда будут проходить у нас семинарские занятия, сегодня и завтра, пребывай вместе с нами, Господи, и помоги, чтобы правильно восприняли все Твои слова, которые Ты нам откроешь. 특별히 말씀을 듣는 각 사람의 마음을 열어주시고 하나님의 말씀을 믿음으로 화합토록 역사하여 주시옵소서. Действуй же среди нас, Господи, чтобы у всех прибывших сюда были открытые сердца, и чтобы они приняли Твое Слово. 부족한 저희 두 사람의 입술도 주님께서 주장하여 주시옵소서. Также, Господи, благослови уста тех, кто будет передавать Слово Твое. 오늘 이 시간 주 성령께서 온전히 역사하여 주시기를 바라며 주 예수님 이름으로 기도드립니다. И в этот час мы просим, чтобы Дух Твой Святой действовал среди нас именем Господа нашего Спасителя Иисуса Христа. Возносим эту молитву. Аминь. 성경 요한복음 14장입니다. Откроем Слово Божие, благовествие от Иоанна, 14 главу. Благовествие от Иоанна, 14 глава. 요한복음 14장 6절입니다. 6 стих, 14 глава от Иоанна, 6 стих. Это 120 страница. От Иоанна, 14 глава, 6 стих, 120 страница. Открыли? Читаем. Иисус сказал ему: «Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». 교회 가운데 이렇게 특별한 시간을 갖는 데는 목적이 있습니다. То, что мы в церкви такое вот особое время назначаем, в этом есть предназначение, цель. 참된 믿음을 가지신 분들에게는 구원의 확신을 갖도록 하기 위함입니다. Для того, чтобы для тех, кто имеет спасение, они еще более утвердились в своем спасении. 특별히 교회 가운데 함께 하면서도 참된 믿음을 갖지 못하신 분들도 있습니다. Потому что, несмотря на то, что люди вместе с нами находятся в одном здании церкви, но среди них есть и такие, которые еще не имеют настоящей веры. 그래서 그러한 문제들의 중요하고 심각함을 생각해야 됩니다. По этой причине нам нужно поразмыслить над тем, как важно и как в действительности необходимо это. 특별히 복음이 선포되고 있는 모임 가운데서 구원받지 않고 계속 있다는 것은 대단히 위험한 겁니다. И если, находясь в том собрании, где постоянно проповедуется благая весть, и человек не может при этом получить настоящей веры, это очень опасно для него. 지금 잠시 안전할 수 있습니다. Конечно, пока он на этой земле, на некоторое время может быть все спокойно. 아무 문제가 되지 않을 수도 있습니다. Возможно, это не вызовет никакой проблемы. 그러나 하나님 말씀대로 반드시 하나님 앞에 서야 되는 날이 있습니다. Но, как сказано в Слове Божьем, по Слову Божьему в действительности есть для всех тот день, когда мы должны обязательно предстать пред Господом Богом. 교회에 다니는 것으로 안전하다고 생각하지 마십시오. Поэтому не считайте от того, что вы ходите в церковь, что это может вас успокоить. 정작 성경은 교회 가운데 함께하는 사람들에게 많은 경고를 하고 있습니다.
И наоборот, здесь в Слове Божьем для тех, кто ходит в церковь, есть очень много предостережений. 특별히 저희 모임뿐만 아니라 다른 모임에 다니실지라도 마찬가지입니다. И это касается не только тех, кто ходит на наше собрание, но если даже вы ходите на собрания других церквей, тоже самое касается 그래서 и вас. 자신에게 물어봐야 됩니다. Мы должны сами себя спросить, 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 확증하고 너희 자신을 시험하라고 사도 바울은 말하고 있습니다. апостол Павел призывает нас, чтобы мы сами себя исследовали, испытывали самих себя, верили мы стоим. 그래서 이 자리에도 참된 믿음을 갖지 않고 교회에 나오시는 분들이 꽤 앉아 있습니다. И по этой причине мы знаем, что и на этом месте, на этом собрании есть те, которые, не имея настоящей веры, присутствуют здесь. 그래서 그런 심각성을 조금 깊이 생각해 보는 기회가 됐으면 И 좋겠습니다. хотелось бы, чтобы это время было тем временем, когда вы задумались о важности приобретения настоящей веры. 저희에게 허락한 시간은 매우 짧습니다. Время, которое нам дается, очень коротко. 그래서 하나님의 말씀을 충분히 살펴보지는 못할 겁니다. И по этой причине, конечно, мы не сможем до тонкости все Слово Божие рассмотреть. 우리가 모든 것을 성경의 모든 것을 다 알아야 올바른 믿음을 갖게 되는 것은 아닙니다. Но это не значит, что когда мы будем все знать о Слове Божьем, только тогда сможем обрести настоящую веру. 그래서 이틀의 시간 동안 빠지지 말고 참석하시고 귀를 기울여서 듣는다면 주님의 은혜를 깨달을 수 있을 거라고 생각합니다. И мы считаем, что если вы в течение 2 дней, не пропустив ни одного занятия из 4, будете присутствовать на всех и внимательно слушать, и тогда вы действительно, для вас, может быть, это будет временем очень благодатным. 오늘날 사람들은 참을성이 없습니다. Но в настоящее время современники, они не умеют терпеть, 기다릴 줄 모릅니다. они не умеют ждать. 그래서 자신의 믿음에 대해서도 И 마찬가지입니다. это касается также и их веры. 자신이 참으로 올바른 믿음을 가지고 있다라는 확신을 얻기 전까지 우리는 멈춰서는 안 됩니다. Мы не должны останавливаться, замирать до того времени, пока мы не осознаем, что мы имеем настоящую веру. 여러분이 현재 가지고 있는 믿음이 하나님께 받아들여진다는 어떠한 확신을 여러분은 가지고 계십니까? Какую вы убеждение имеете в том, что та вера, которую вы сейчас имеете, она дает вам возможность предстать смело пред Господом Богом? 어떤 증거들을 가지고 계십니까? Какие доказательства вы имеете? 자, 오늘 읽었던 말씀에서 예수님은 말씀하셨습니다. И в сегодняшнем нашем тексте Иисус Христос сказал, 내가 곧 길이요 진리요 생명이라 그랬어요. Он сказал, «Я есть путь, истина и жизнь». 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. 예수 그리스도를 통하지 않고는 아무도 하나님께 갈 수 없습니다. Никто не может, миновав Иисуса Христа, предстать пред Господом Богом. 이 말은 다른 어떠한 종교도 다 그릇된 것이라고 이야기하고 있는 И эти 거예요. слова означают, что все другие религии, они все ложные. 천하 인간의 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없다고 하나님은 예수 그리스도를 통해서 말씀하고 계십니다. И Господь Бог через Иисуса Христа провозглашает, что нет под небом другого имени, через которое мы могли бы получить спасение. 내가 길이요 진리요 생명이다. Иисус говорит, «Я есть путь, истина и жизнь». 어떤 길입니까? Какой путь? 세상에 단 하나밖에 없는 유일한 길이라고 말하고 있습니다. Он утверждает, что единственный путь, который в этом мире существует. 자, 진리로 가는 유일한 길입니다. Единственный путь, который идет к истине. 자, 영생으로 가는 유일한 길입니다. Это единственный путь, который ведет нас к жизни 예수 вечной. 그리스도 자신이 진리라고 말하고 있습니다. Иисус Христос сам истина. 그래서 성경이 말하는 예수 그리스도는 하나님께로 가는 유일한
길입니다. И таким образом Иисус Христос, о котором говорит нам Библия, это единственный путь, который дает нам возможность прийти к Богу. 우리가 세상을 살면서 수많은 지식들을 갖게 됩니다. И живя в этом мире, мы приобретаем различные знания. 예수가 하나님께로 가는 유일한 길이라면 Но если Иисус единственный путь, через который можно прийти к Господу Богу, 예수 그리스도를 올바르게 알지 못하면 아무것도 알지 못하는 사람이라는 뜻입니다. это будет означать, что если мы не знаем Иисуса Христа, то равнозначно тому, что мы ничего о Боге не знаем. 여러분 예수 그리스도가 누구인지 아십니까? Вы знаете, кто такой Иисус Христос? 많은 사람들이 안다고 말합니다. Многие утверждают, что знают. 우리 시대에 요구되는 것은 과연 예수 그리스도를 올바르게 알고 있느냐 하는 문제입니다. Но в наше время необходимое требование, чтобы мы, действительно ли мы знаем Иисуса Христа правильно. 올바르게 알지 못한다면 그는 하나님 앞에서 아무것도 알지 못하는 사람인 겁니다. Потому что если мы не имеем правильного знания об Иисусе Христе, то пред Господом Богом мы будем теми, кто ничего не знает. 자, 내가 길이고 진리고 생명이라고 말할 수 있는 사람은 이 세상에 없습니다. В этом мире нет ни одного человека, который мог бы сказать о себе, что я путь, истина и жизнь. 누가 이런 말을 할 수 있을까요? Кто может это утверждать? 셋 중에 하나일 겁니다. Из трех одно. 이 말은 거짓말일 겁니다. В первую очередь, это значит, его слова неправда. 그럴 수 있겠죠. Возможно такое, да? 그 다음에 또 한 가지 가능성이 있습니다. И есть вторая возможность. 정말로 이 말 그대로 예수가 바로 신적인 권위를 가진 분이라는 겁니다. Это означает, что по данному слову в действительности Иисус Христос тот, кто имеет духовную силу, 또 한 가지 가능성이 있습니다. божественность. И есть еще третья вероятность. 미친 사람일 겁니다. Или же он совсем сумасшедший, лишенный ума. 거짓말쟁이거나 미친 사람이거나 아니면은 말 그대로 정말로 그는 신적인 사람일 겁니다. То есть из трех одно. Или же он лжец, или же он в действительности имеющий божественную силу, Бог сам, или же он на самом-то деле сумасшедший. 여러분은 어떻게 생각하십니까? А как вы думаете? 여러분이 하려고 하는 대답은 제가 잘 알고 있습니다. Я прекрасно знаю ответ, который вы хотите дать. 이 말이 글자 그대로 사실이라고 여러분은 받아들이실 겁니다. Вы, наверное, принимаете, что эти слова дословно правда. 맞죠? Не так ли? 그런데 마음 속에서 이 말은 사실이 아닐 것이다라는 사소한 의심이라도 가진 분도 있을 겁니다. Но, несмотря на это, возможно, есть и те люди, которые в глубине души считают, а может быть и не так. 그런 마음을 가지고 있으면 예수 그리스도에 대한 올바른 지식뿐만 아니라 믿음도 가질 수 없습니다. Если у вас есть хоть капелька такого сомнения, то это означает, что вы не сможете не только иметь правильное знание об Иисусе Христе, но не только правильную веру, но и правильное знание об Иисусе Христе не можете иметь. 요한복음을 읽어보면 사람으로서 할 수 없는 수많은 말들이 기록이 되어 있습니다. Если вы внимательно прочитаете благовестие от Иоанна, то вы увидите, сколько там приведено примеров того, что не может сделать человек. 그것은 거짓말이거나 사실이거나 둘 중에 하나일 거예요. И это означает, что из двух одно, или это действительно правда, или же ложь. 여러분은 선택해야 됩니다. И вы должны сделать выбор. 생각하고 올바른 판단을 해야 될 겁니다. Вы должны поразмыслить и прийти к правильному мнению. 그러한 기초 위에서 신앙이 세워지는 겁니다. И на такой основе как раз вера наша зарождается. 자, 요한복음 20장입니다. Давайте откроем благовестие от Иоанна 20 главу. 요한복음 20장 31절입니다. 31 стих, 128 страница. 31 стих, благовестие от Иоанна, 20 глава, 128 страница. Читаем. «Сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и, веруя, имели жизнь во имя Его». 우리는 성경을 읽었습니다.
Мы прочитали Библию. 왜 교회에 다니는 사람은 성경을 가지고 다닐까요? Почему те, кто ходит в церковь, носят с собой Библию? 이 성경에는 도대체 무슨 내용이 기록되어 있을까요? И в этой Библии каково содержание? 예수 그리스도에 대한 사실입니다. Истина об Иисусе Христе, действительность об Иисусе Христе. 왜 예수 그리스도에 대한 사실을 기록해 두셨을까요? Для чего же записана действительность об Иисусе Христе? 예수께서 하나님의 아들이신 것을 믿도록 하기 위해서입니다. Для того, чтобы уверовали, что Иисус Христос есть Сын Божий. 올바로 믿은 사람은 영생을 얻을 수 있습니다. Тот, кто правильно уверует в это, он сможет обрести жизнь вечную. 예수 그리스도가 구세주라는 사실을 믿는 많은 사람을 우리는 쉽게 만납니다. Мы часто встречаемся с теми людьми, которые утверждают, что они веруют в Иисуса Христа как Спасителя. 적어도 러시아에서 그것은 상식에 속합니다. И по крайней мере в России это действительно как традиция. 그런데 조금 더 나아가서 질문을 던져봅니다. Но если мы чуть поглубже копнем, 예수가 그리스도 하나님의 아들이신 것을 믿고서 당신이 그렇다면 영원한 생명을 얻었습니까? веруя в то, что Иисус Христос есть Сын Божий, обрели ли вы жизнь вечную? 자, 이렇게 질문을 해보면 상황이 달라집니다. Если вы зададите такой вопрос, то сразу же ситуация меняется. 여러분 영원한 생명을 소유하고 계십니까? Вы действительно обладаете вечной жизнью? 바꿔 얘기하면 죽음을 건너가서 영원한 하나님의 나라에 갈 수 있느냐 그 말입니다. 지금. Иными словами, это означает, сию минуту, если вы покинете этот мир, сможете ли вы, встретившись с Господом Богом, войти в Его вечное царствие? 우리가 가지고 있는 생명은 이 땅에서 잠깐입니다. Жизнь, которую мы сейчас имеем, это жизнь, которая на этой земле, и она очень коротка. 죽음 건너편에 영원한 하나님의 나라가 있습니다. Но за чертой смерти есть вечное Царствие Божие. 지금 이 생명으로 살 수 없는 나라입니다. Это царствие, в котором мы не можем жить, имея жизнь, которую имеем на этой земле. 영원한 생명을 소유해야만 누릴 수 있는 나라입니다. Это царствие, в которое мы можем войти только тогда, когда мы обретем жизнь вечную. 예수 그리스도가 구세주라는 사실을 믿는다고 입으로 말하는데 자신이 영원한 생명을 소유했다는 사실 자체를 모르고 있다 그 말입니다. А это означает, утверждая о том, что я верую в Иисуса Христа, человек не знает, не ведает о том, что имеет ли он жизнь вечную. 왜 그럴까요? Почему? 왜 자신이 영원한 생명을 소유하고 있다는 사실을 모르는 거죠? Почему человек не знает о себе, что он обладает жизнью вечной? 단순하게 말하면 내가 지금 당장 죽어도 나는 영원한 하나님의 나라 천국에 갈 수 있다는 믿음을 왜 말하지 못하는 거죠? 고백하지 못하는 거죠? Если попроще этого вопроса коснуться, то почему человек не может свидетельствовать о том, что если я сию минуту умру, то я войду в действительности в вечное Царствие Божие? 예수 그리스도가 구세주라는 사실, 하나님의 아들인 것을 올바로 믿었다면 영생을 소유하는 것이 마땅한 결과입니다. Если ты в действительности обладаешь правильным знанием об Иисусе Христе и веруешь правильно в Иисуса Христа, то ты действительно имеешь жизнь вечную. 교회에 다니는 많은 사람의 대답은 둘 중에 하나입니다. И среди многих людей, которые ходят в церковь, ответ один из двух звучит. 하나님만 아십니다. Один ответ означает «только Богу известно». 또 한 가지 대답은 죽어봐야 압니다. А вторым ответом является «когда умру, тогда узнаю». 여러분 어떻게 생각하세요? А вы как думаете? 여러분은 과연 어떻게 생각하십니까? А вы как думаете? 과연 하나님만 아실까요? Неужели только Богу это известно? 예, 뒤에 성경 읽어보면 자신도 안다고 돼 있습니다. Но если вы прочитаете Библию, то вы увидите, там говорится о том, что и вы сами можете знать. 죽어봐야 아는 거 아닙니다. Никогда умрешь, узнаешь. 살아 있을 때 알아야 됩니다. При жизни нам надо знать об этом. 자신의 영원한 운명을 살아 있을 때 모른다면 우리가 믿는 믿음은 공포입니다. 두려움입니다. Если мы при жизни не знаем о том, что, имея эту веру, я могу войти в Царствие Небесное, то вся наша вера в данный момент, она
никчемное и очень действительно 두려울 뿐이에요. 두려울 жаль 뿐. и страх только вызывающий это вера. 아무리 말씀을 듣고 은혜를 받고 찬송을 부르고 기분이 좋아졌다고 할지라도 죽음 건너편의 세계를 생각하면 두려움일 뿐이에요. Потому что как бы вы ни веселились, как бы вы не чувствовали благодатность от того, что вы поете гимны и благодарны Богу за это, но если вы не уверены в том, что имеете жизнь вечную, когда только вспомните о смерти, страх сразу же приходит к вам. 그래서 온전한 사랑 안에는 두려움이 없다고 성경은 기록하고 А 있습니다. в Библии написано, что настоящая любовь не имеет страха. 그런데 내가 죽음 건너편의 세상을 보장하지 못한다면 두려움으로 다가선다면 그건 문제가 있는 거예요. Но если я не могу в действительности уверенно иметь в том, что я войду в вечное царствие, и когда, задумываясь о смерти, я сразу же наполняюсь страхом, то 왜 что это 그럴까요? значит? 예수 그리스도가 하나님 아들이신 것을 믿는데 도대체 왜 그럴까요? Если я верую в то, что Иисус Христос есть Сын Божий, так почему же тогда такое состояние я прихожу? 여러 가지 이유가 있겠죠. Наверное, есть много разных причин. 그런데 분명한 한 가지 사실이 있습니다. Но есть одна четкая истина. 내가 예수가 하나님의 아들 그리스도라는 사실을 믿는다고 말하는데 성경과 다르다는 거예요. И это означает, что я верю в то, что Иисус Христос есть Сын Божий. На самом деле верю в это, но не так, как гласит об этом Библия. 하나님의 말씀과 다르다는 겁니다. То есть это отличается от того, что говорит Слово Божие. 하나님 말씀대로라면 분명하게 영생을 소유하고 있는 사실을 압니다. Если в действительности по Слову Божьему я верую, то значит я имею уверенность в том, что я имею жизнь вечную. 그래서 분명한 사실은 내가 하나님 예수께서 하나님의 아들 그리스도라는 사실을 믿는다는 이 과정 속에 문제가 있는 거예요. А это значит, что именно в тех словах, что я верую в Иисуса Христа, в этом и кроется ошибка наша. 우리는 영생이라는 내적인 증거를 얘기하고 있습니다. И мы говорим о вечности, то есть о том, что у нас внутренне, духовное есть. 자, 또 한 가지 사실이 있습니다. И есть еще одна истина. 열매로 보아 그들을 안다고 말씀하셨는데 Господь сказал, по плодам их узнаете их. 참된 믿음을 가지고 있다면 분명한 열매가 나타날 겁니다. Если у нас настоящая вера, то также плоды этой веры явно должны быть. 그리스도인다움이 계속해서 나타날 겁니다. То есть то, что мы христиане, это будет постоянно наблюдаться в нас. 그리스도인은 잘못할 수 있습니다. Конечно, христианин может поступить неправильно. 그리스도인은 실족할 수도 있습니다. Христианин может и отпасть. 그리스도인은 죄를 지을 수도 있습니다. И христианин может согрешить. 자, 그런데 한 가지 분명한 점이 있습니다. Но есть одно четкое. 그는 매일의 삶 속에서 지속적으로 변화되고 있다는 겁니다. То, что он в ежедневной жизни постоянно меняется. 농부가 밭에 씨앗을 뿌렸습니다. Крестьянин вышел и посеял семя на 그 поле. 씨앗이 참된 생명이라면 И если это семя, настоящее семя, 하루하루 시간이 지나면서 점점 변화되어 가겠지요. тогда это семечко, находясь в земле, оно день за днем будет меняться. 중단하는 법이 없습니다. Нет такого, чтобы оно где-то замерло, остановилось. 적어도 어제와 오늘은 다릅니다. 우리가 눈으로 알 수는 없을지 몰라도 Возможно, в глазах наших это не видно будет, но на самом-то деле, по крайней мере, сегодня оно уже немного изменилось от того состояния, которое было вчера. 그래서 씨앗이 심겨서 열매의 맺히기까지 과정이라는 게 있잖아요. Есть, конечно, сроки, через которые проходит это семя для того, чтобы от семени настоящего уже дало плоды. 그런 지속적인 변화가 여러분 삶 가운데 있습니까? И такое же продолжающееся, не останавливающееся изменение в нашей жизни, в вашей личной жизни происходит.
열매로 보아 그들을 안다고 말씀하셨습니다. Господь сказал, по плодам их узнаете их. 그리스도인이 온전하거나 완전하다고 말씀드리는 게 아닙니다. Но это не означает, что христианин совершенный человек, что он может быть в безопасности, 적어도 спокоен. 그는 어제와 오늘이 다른 사람입니다. По крайней мере, он должен быть сегодня отличаться от того, что было вчера. 그리고 내일은 더 다른 사람이에요. А завтра он будет еще лучше. 여러분은 그런 변화를 경험하고 있습니까? А вы проходите через такие преображения? 우리가 생각하는 것보다 훨씬 더 적은 사람들이 영생을 소유하고 있을 겁니다. Меньше людей, чем мы думаем, обрели и имеют жизнь вечную. 우리는 그런 주님의 말씀에 주의를 기울여야 됩니다. И мы должны внимание обратить на такие слова Божьи. 주여 구원 얻은 자가 적으니까 Господи, много ли спасаемых? 좁은 문으로 들어가기를 힘쓰라. Господь говорит, подвязайтесь войти тесными вратами. 우리 안에서 성경에 기록된 복음이 증거가 되는 건 사실입니다. То, что в нашем собрании в действительности написано в Слове Божьем, благая весть передается, это да, точно, факт. 그런데 경고합니다. Но мы предупреждаем, 안심하지 마십시오. не успокаивайтесь. 우리 안에 복음이 증거되는 것과 그 복음이 내 것이 되는 것은 다른 겁니다. Потому что то, что среди нас, на нашем собрании благая весть передается, и то, что эта благая весть стала моей, это разница. В этом есть разница. 성경에 기록된 복음을 증거하고 그 복음을 믿음으로 말미암아 영생을 얻는 것은 개인적인 것입니다. Потому что благая весть, которая изложена в Библии, по Библии передается, и эту благую весть принять и сделать своей, это от каждого из вас зависит. 이 교회 가운데 10년, 20년을 함께 있어도 개인적으로 믿음으로 받아들이지 않는다면 그는 여전히 영생을 소유하지 못한 사람일 수밖에 없습니다. Если даже вы ходите в эту церковь, на это собрание и 10, и 20 лет, но вы еще не обладаете жизнью вечной, то сколько бы вы ни ходили в дальнейшем на это собрание, это все будет бессмысленно. 저희는 여러분이 주일에 교회에 나오는 것으로 기뻐하지 않습니다. И мы не радуемся тому, что вы в воскресенье приходите на собрание. 여러분이 모임에 나오는 것으로 기뻐하지 않습니다. Мы не довольствуемся тем, что вы приходите на такие собрания. 여러분이 참으로 영생을 소유할 때까지 주님은 기뻐할 수 없을 거예요. И Господь Бог не может радоваться до той поры, пока вы на самом деле не будете обладать жизнью вечной. 영생을 소유해야 된다고 단 한 사람이라도 거듭나지 아니한 사람이 있다면 영생을 얻어야 된다고 우리는 끝까지 말할 수밖에 없습니다. И если хоть один человек еще не обрел жизнь вечной, спасение, то нам необходимо нескончаемо говорить ему, что надо получить жизнь вечную. 99명이 구원을 받았고 영생을 얻었고 한 사람이 불분명할지라도 우리는 끝까지 영생을 얻어야 된다고 그 사람에게 말할 겁니다. И если 99 спасенных и один только еще не получил спасение, мы, тем не менее, должны ему одному до конца, пока он не осознает и не получит спасение, передавать эту благую весть. 그래서 교회 가운데서 참으로 거듭나셨느냐고 묻는 것은 당연한 겁니다. И по этой причине то, что на собраниях наших мы задаем вопрос, спрашиваем, действительно ли вы получили жизнь вечную или рождены свыше, это естественно. 더군다나 반복적으로 말하는 거 당연한 겁니다. И то, что мы, повторяясь, об этом говорим, то это тоже естественно. 여러분 개인 한 사람 한 사람에게 제가 다가가서 묻지는 않습니다. Но ведь я не поступаю так, чтобы подойти к каждому из вас в отдельности и задать лично вопрос. 그렇지만 이렇게 공적인 자리에서는 여러분 개인들에게 말하고 있는 겁니다. Но, находясь здесь, у Амвона, я обращаюсь к каждому из вас в отдельности и говорю. 우리 시대의 특징이 뭔지 아세요? Вы знаете, какая особенность нашего времени? 많은 수단을 통해서 사람들의 생각을 빼앗아가 버립니다. Через многие способы они стараются мысли человеческие, сознание человеческое отнять. 왜 하나님께서 이렇게 문자로 기록해 두셨을까요? Почему Господь Бог все это записал так?
그림책이면 더 쉬울 텐데요. А если бы все нарисовал бы, было бы проще. 영화로 하면은 더 재밌을 텐데요. А если бы фильм создал бы, то было бы еще интереснее. 우리는 눈으로 보는 시대에 살고 있잖아요. 모든 것을. Мы живем в такое время, когда все можем видеть глазами своими. 필요합니다, 물론. Да, это необходимо. 그리고 우리에게 도움을 줍니다. И это также помогает нам, конечно. 요즘 젊은 세대 보세요. Но посмотрите на молодых людей. TV나 컴퓨터에 지나치게 많이 노출이 되잖아요. Вы видите, что если они чересчур увлечены телевизионными передачами или же компьютером, 생각을 뺏어간다는 사실 아십니까? знаете ли вы о том, что все это их мысли все отнимают? 생각할 필요 없어요. Потому что не надо им думать. 다른 사람들이 생각하는 거를 나는 그냥 보기만 하면 되는 거예요. Потому что нам достаточно только посмотреть на то, как думают другие люди. 다른 사람 인생에 대해서 많은 관심을 갖게 돼 있습니다. И тогда заинтересованность наша будет состоять в том, чтобы узнать побольше о людях других, о жизни других людей. 내 인생이 아닌 거예요. А это не моя жизнь. 자기 자신에 대해서 생각할 수 없도록 합니다. То есть тем самым добивается того, что не дают возможность нам думать о самом себе, о своей жизни. 자, 우리가 하루 동안에 TV에서 보는 거 뭐가 내 인생에 그렇게 중요한 겁니까, 그게? То, что мы в течение дня по телевизору смотрим, какая важность в моей жизни это? 그건 내 인생 아니에요. Ведь это не моя жизнь. 불필요하다는 얘기는 아닙니다. Но я не говорю, что совсем не нужно это. 우리는 다른 사람의 인생에 대해서는 많은 관심을 갖도록 하는 그런 환경 속에 살고 있는 거예요. Мы живем в такой обстановке, когда большой интерес, как наш, значит, проявляется в жизни других людей. 그런데 자기 자신에 대해서 생각하지 않는 거예요. Но о самом себе, о своей жизни мы не думаем. 생각을 뺏어가는 시대에 살고 있습니다. То есть мы живем в такое время, когда нам мешает думать. 생각만 뺏어가는 정도가 아니에요. Но не только не дают думать. 20초짜리 짧은 광고 속에서도 성경과 하나님 말씀과 다른 세상의 생각들이 우리에게 전달이 되고 있는 거예요. Даже через 20-секундные незначительные рекламные паузы также наши мысли отдаляют от Господа Бога. 계속해서 우리는 세상의 생각들을 듣고 보고 살아가고 있는 겁니다. И мы живем, продолжая постоянно смотреть и все внимание зацикливать на мирское. 자기가 어디로 끌려가고 있는 줄도 몰라요. И человек сам не понимает, куда его это все уводит. 자기 자신에 대해서 생각지 못하게 합니다. То есть это мешает нам думать о самом себе. 더군다나 하나님의 말씀에 대해서는 더더욱 생각 안 합니다. Тем более о Слове Божьем меньше думаешь. 교회당 밖에 사람들이 그런다고 생각하지 마십시오. Не думайте, что такую жизнь ведут только те, которые живут, находятся за пределами этого здания церкви. 그들과 우리가 다른 게 뭐가 있습니까? В чем разница между ими и нами? 왜 우리를 구별하는 거죠? Почему нас отделяют? 왜 우리는 다르다고 말하는 거죠? Почему утверждаем, что мы другие? 저는 교회당 안에 있는 사람들에게 얘기하고 있습니다. Я 저를 говорю 포함해서. тем, кто находится в этом здании церкви, включая меня. 이 모임 가운데 아무리 나와도 생각 없이 앉아 있다면 아무것도 얻지 못할 겁니다. Если вы, сколько бы вы ни ходили на эти собрания, но если вы бездумно сидите на этих собраниях, то вы ничего не 이사야 시대에도 приобретете. 그랬습니다. И то же самое было и во времена пророка Исаии. 그들은 율법을 지키고 하나님께 제사를 드렸습니다. Они соблюдали законы и приносили жертвы Господу Богу. 그건 형식이었습니다. Но это было только обрядом. 하나님께서는 내 마당만 너희는 밟고 있다고 И 얘기했습니다. Господь, указывая на них, сказал, что вы топчете дворы мои. 우리 시대에도 마찬가지예요. То же самое происходит и в наше время. 우리 모임에서도 마찬가지입니다. То же самое и на нашем собрании. 교회 마당만 밟고 있어요. Мы топчем только двор церкви. 자기 영혼이 어떻게 되었는지 생각 안 하는 거예요. Не задумываемся о том, что будет с моей душой. 내가 올바른 믿음 가운데 있는지 생각 안 하는 겁니다. Не задумываемся о том, правильная ли вера у меня, стою ли я на правильной вере. 세상의 생각들과 적당하게 타협하고 삽니다. То есть мы в действительности, согласившись, то есть дружившись с тем, что происходит в мире, живем.
오늘과 내일은 특별히 예수 그리스도에 대해서 집중해 보려고 합니다. Сегодня и завтра мы хотим особо внимание концентрировать на Иисусе Христе и беседовать об 예수 этом. 그리스도에 대해서는 어떻게 생각하고 사느냐는 거죠. Это значит, что мы думаем об Иисусе Христе и живем. 성경은 하나님의 아들이신 예수 그리스도를 증거하고 있습니다. Библия свидетельствует об Иисусе Христе, Сыне Божьем. 그를 믿음으로 말미암아 영원한 생명을 얻도록 하기 위해서 기록되어 있어요. И записано все это для того, чтобы верою в Него мы обрели жизнь вечную. 성경마저도 사람들이요 편리하게 생각합니다. 성경마저도 자기 게 아니에요. Даже то, что здесь Библия, люди слишком спокойно относятся к этому. Даже Библию они не свою имеют. 교회에 성경이 있으니까 편리하게 가져다 볼 뿐입니다. И они приходят в церковь, так как в церкви там стоят на полочке запасные Библии, то они спокойно пользуются этими Библиями. 저는 개인적으로 그 사람이 예수 그리스도에 대해서 생각하는 사람이라고 생각 안 합니다. Я лично считаю о таких людях, что они являются теми, кто не думает об Иисусе Христе. 그 사람이 참된 믿음을 가졌다고 저는 생각 안 합니다. Я не думаю, что у них настоящая вера. 저는 그렇습니다. Я лично так. 성경에는 그런 말 없습니다. Но в Библии нет таких слов. 왜? Почему? 참으로 영생을 소유한 사람은 Тот, кто в действительности обладает жизнью вечной, 알고 싶은 마음이 있습니다. 알고 싶은 в 마음. нем есть желание знать, 내게 참된 그 영생을 선물한 그분이 누구신지 알고 싶어요. желание знать, кто тот, который мне дает жизнь 이건 вечную. 영생을 소유한 사람의 본성입니다. И это как раз является инстинктом человека, который обладает жизнью вечной. 물고기는 태어나자마자 물속에서 안 가르쳐줘도 헤엄칩니다. И рыбы, если даже их не учат, они сразу же начинают плавать свободно в воде. 아이는 안 가르쳐줘도 태어나자마자 엄마 젖을 찾아요. И ребенок, никто ему этому не учит, но его этому не учит, но несмотря на это, как только рождается, он сразу же ищет грудь матери. 배워서 되는 거 아닙니다. 그거는 И это все не от того, что его учат. 누가 목사가 말해서 되는 거 아니에요. И то, что пастор говорит, не от этого все получается. 영생을 소유한 그리스도인이 성경을 찾는 것은 본성적인 성품입니다. То, что обладающий жизнью вечной христианин, он ищет Библию, читает Библию, это инстинкт основной его. 맞죠? Не так ли? 그런데 빈손으로 와요. Но человек приходит с пустыми руками. 왜 그럴까요? Почему? 본성이 없다 그 말입니다. А 그리스도인은. это признак того, что у христианина такого нет основного инстинкта. 바꿔 얘기하면 그리스도인이 아니다 그 말입니다. Иными словами, это означает, что не христианин. 교회 다니는 사람일 수는 있어요. Конечно, он может быть тем человеком, который ходит в церковь. 아이가 태어났는데 어떻게 젖을 안 찾습니까? Как же так может быть, что ребенок родился, но не ищет молока материнского? 젖을 먹지 못하면 울게 돼 있다니까요. Если ему не дают грудь, то он начинает плакать. 정말로 영생을 소유한 사람은 말씀을 사모하게 돼 있어요. Тот, кто в действительности обладает жизнью вечной, он жаждет слова. 여러분이 어떤 상태인지 생각해 보셔요. 여러분이. Подумайте, в каком состоянии вы. 그러면 내가 어떤 사람인지 분명하게 드러납니다. Тогда вы четко поймете, какой вы человек. 자, 그래서 반드시 참된 믿음을 가진 사람은 생명을 얻을 수 있습니다. 얻고 있습니다. И как бы то ни было, но тот, кто в действительности ищет, он обретает жизнь вечную. 인간은 역사 속에서 살아갑니다. Человек живет в истории, 자, 역사는 예수 그리스도를 향해서 나아왔습니다. а история начинает движение от Иисуса Христа. 구약 성경입니다. Ветхий Завет. 하나님이 말씀하시는 인류의 역사는 우리가 세상에서 배우는 역사와 다릅니다. И история, которую учит нас Господь Бог, она отличается от истории нашего 사람들 обычного. 눈에는 이런저런 사건들로 역사가 구성이 되어 있는 것처럼 보입니다. Потому что в глазах людей история, кажется, она складывается из разных событий. 구약의 모든 역사는 예수 그리스도 한 사람을 향해서 계속해서 전진해 갔습니다. Но история, описанная в Ветхом Завете, она вся движется
концентрируя наше внимание на Иисусе Христе и также сосредоточившись, фокусируя на Иисусе Христе. 하나님이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨습니다. Бог в облике человеческом пришел в этот мир. 이게 역사의 핵심이고 중심입니다. И это является самым центром и ядром истории. 예수님이 오신 이후에는 역사는 어디로 나갑니까? И после того, как Иисус Христос пришел, куда движется история? 여러분은 어떤 시대를 살아가고 있습니까? И в какое время вы живете? 역사는 여전히 예수 그리스도를 향해서 나아가고 있습니다. История продолжает движется по направлению к Иисусу Христу. 예수 그리스도가 다시 오신다는 성경의 약속의 말씀이 있습니다. И в Библии есть обетование о том, что Иисус Христос вновь придет. 역사의 핵심은 예수 그리스도입니다. И ядром истории является Иисус Христос. 내 인생의 핵심도 바로 예수 그리스도입니다. И история, то есть центром нашей жизни, ядром нашей жизни также является Иисус Христос. 그래서 지금도 역사는 예수 그리스도를 향해서 한 걸음 한 걸음씩 나아가고 있습니다. И сейчас история, шаг за шагом, двигаясь по направлению к Иисусу Христу, идет. 성경은 이 예수가 유일한 진리라고 말합니다. И Библия говорит, что этот Иисус и есть единственная истина. 그렇기 때문에 그 예수님은 하나님께로 가는 유일한 길입니다. И поэтому Иисус Христос является единственным путем, ведущим к Богу. 이 집회의 목적이 뭘까요? И какова цель этого семинарского занятия? 과연 예수가 하나님께로 가는 유일한 길인가 살펴보자는 겁니다. Мы просим, чтобы давайте рассмотрим, действительно ли Иисус Христос является путем, ведущим к Богу. 그리고 그 하나님의 말씀을 믿고 영생 얻기 위함입니다. И также, веруя в слова Божии, обрести жизнь вечную. 요한복음 5장 39절입니다. Откроем благовестие от Иоанна 5 главу, 39 стих. 5 глава, 39 стих. Это 106 страница. Благовестие от Иоанна, 5 глава, 39 стих, 106 страница. Читаем. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о мне». 성경에서 영생을 얻는다 그랬습니다. Здесь сказано, через Писание обретает жизнь вечную. 그래서 1차적으로 성경을 우리가 상고하는 겁니다. И поэтому мы используем Библию и исследуем Библию. 그리고 이 성경이 바로 영생을 얻을 수 있는 예수 그리스도에 대해서 증거하고 있는 거예요. И эта Библия также свидетельствует нам об Иисусе Христе, через которого мы можем обрести жизнь вечную. 여러분이 세상에서 가장 먼저 구해야 될 것이 무엇입니까? Что вы должны в первую очередь обрести в этом мире? 예수 그리스도입니다. Иисуса Христа. 여러분의 동의를 구하는 거 아니에요. Не вашего согласия спрашиваю. 여러분이 동의를 하거나 동의를 하지 않거나 하나님은 분명하게 그렇게 말하고 있습니다. Согласны вы или нет, несмотря на это, Бог четко нам говорит об этом. 예수 그리스도를 가장 먼저 구해야 된다면 세상에서 헛된 것을 구해서는 안 되는 겁니다. И если в первую очередь мы должны обрести Иисуса Христа, то мы не должны обрести то, что ни к чему не нужно, нельзя применить в мире в этом. 요한복음 4장 13절 14절입니다. Откроем 4 главу, 13-14 стихи благовествования от Иоанна. 4 глава, 13-14 стихи, 104 страница благовествования от Иоанна. Читаем. Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». 자, 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 Господь говорит, кто будет пить воду сию, он будет жаждать вновь. 한마디로 세상이 주는 물이라고 할 수 있습니다. Мы можем сказать, что это вода, которую дает этот мир. 세상이 주는 물은 우리에게 많이 가지면 가질수록 점점 더 큰 갈증을 일으킵니다. И вода, которую мы получаем от мира, чем больше мы его имеем, тем больше желания имеем.
ищу. 여러분은 세상에서 무엇을 구하십니까? А в этом мире что вы ищете? 우리 시대 사람들은 돈에 취해 있습니다. 돈에. В наше время многие люди, они зациклились на деньгах. 그래서 돈이 많으면 많을수록 더 큰 돈을 가지고 싶어 해요. Чем больше денег имеет, тем больше хочется обладать им. 이 갈증 채워지지 않습니다. И это желание, оно не скончаемо, не наполняет. 사람이 자기가 소유한 것으로 그 만족하는 것도 지혜입니다. И то, что человек умеет довольствоваться тем, что имеет, то это тоже можно назвать мудростью. 입고 먹을 것이 있으면 감사할 줄 아는 것도 큰 지혜입니다. И то, что человек может быть благодарным за то, что есть еда, за то, что есть во что одеться, это тоже мудрость. 세상에서 쾌락을 찾는 것도 마찬가지예요. И это касается также тех развлечений, похотей, которые в мире это мы ищем. 쾌락을 쫓다가 인생을 망친 사람이 아주 많아요. Очень много тех людей, которые искали развлечений для себя в своей жизни, и это погубило их. 갈증이 커져갑니다. Потому что желание, оно все больше и больше возникает. 세상의 지식과 학문을 추구하는 사람도 마찬가지입니다. И это касается и тех людей, которые ищут знаний мира всего и разных научно-культурных познаний. 깊이 빠져들어갈 뿐입니다. 늪과 같아요. Это как топь, засасывает их, они все больше и больше затягиваются. 답이 туда. 없어요. И ответа нет. 계속해서 갈증을 일으킵니다. И постоянно она у нас вызывает желание. 점점 더 그릇된 길로 사실은 나아가고 있는 И 거예요. на самом-то деле все это все больше и больше уводит нас в сторону, то есть на неправильный путь. 어떤 사람들은 박사, 교수가 말하면은 그냥 일단은 맞다고 생각하는 사람도 있어요. Но находятся и такие люди, которые, если какой-то профессор, какой-то доктор наук сказал, то они сразу же за чистую монету это все принимают. 따라가는 성향이 있다 그 말입니다. 따라가는 성향. И это означает, что есть те, которые следуют, и есть желание следовать за этим. 사람은 기댈 만한 존재가 아닙니다. Но человек – это не то, на что можно надеяться, 어떤 것도 채워줄 수가 없어요. потому что он не может всем наполнить, ничем наполнить. нас. 그릇된 종교도 마찬가지입니다. То же самое касается и неправильной религии. 답이 없어요. Нет ответа, 아무것도 채워지지 않아요. и ничто не заполняется. 오직 예수 그리스도를 찾는 것이 중요한 겁니다. И важно только искать Иисуса Христа. 그래서 이물을 먹는 자는 다시 목마르다라고 했죠. И Господь сказал, что пьющий воду сию возжаждет опять. 그것도 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 않는다. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. 여러분 어떤 물을 드시렵니까? 어떤 물? Какую воду вы хотите пить? 다시 목마르게 하는 물 드시겠습니까? Воду, от которой опять возжаждете? 아니라고 대답합니다. Все отвечают, что нет. 그런데요. Но 지금 아니라고 하고 교회당 넘어가면 또 그 물 찾아갑니다. сейчас, на данный момент, отвечая нет, но когда выйдут, переступят за порог здания церкви, то опять ищут эту же воду и идут в поисках этой воды. 영원히 목마르지 않는 물. Вода, от которой не возжаждешь вовек. 하나님 말씀을 통해서 우리에게 주십니다. Эту воду Бог дает через Слово Свое. 영생하도록 솟아나는 샘물이 있다는 겁니다. 분명하게. То есть это значит, что есть действительно та вода, которая нам дает не жаждать вовек. 이것은 예수님께서 신적인 어떤 권위를 가지고 말씀하시는 거예요. Иисус Христос, имея божественную силу, говорит нам об этом. 자, 시편 44편 한번 찾아보셔요. Давайте откроем Псалом 44. 한국 성경 45편입니다. Псалом 44. Это 589 страница. 거기 7절에서 12절쯤 될 것 같은데요. 7절에 보면은 잠깐만요.
제가 성경을 지금 잘못 찾은 것 같습니다. 잠깐 Минуточку, 찾아볼게요. пожалуйста. Кажется, не точно указали псалом. 제가 지금 잘못 얘기한 것 같아요. 잠깐만요. 49장입니다. 49장. Простите, 48장. 48-й псалом. 거기 자기의 재물을 의지하고 이렇게 돼 있죠. 7절에. Э, 7 칠- стиха, 예, 7절에서 13절까지입니다. 7 по 13 стихи, 48-й псалом, 590 страница, 7 по 13 стихи. Читаем. «Надеющиеся на силы свои и хвалящиеся множеством богатства своего, человек никак не искупит брата своего и не даст Богу выкупа за него. Дорога цена искупления души их, и не будет того вовек, чтобы остался кто жить навсегда и не увидел могилы. Каждый видит, что и мудрые умирают, равно как и невежды, и бессмысленные погибают и оставляют имущество свое другим. В мыслях у них, что домы их вечны, и что жилища их в род и род, и земли свои они называют своими именами. Но человек чести не пребудет, он уподобится животным, которые погибают». 예, 여기 보면 자기 재물을 의지하고 풍부함으로 자긍하는 사람도 결코 죽음을 이기지는 못한다 그 말입니다. Здесь говорится о том, что надеющийся на свои богатства, на силы свои, он все равно не сможет преодолеть смерть, победить смерть. 여기 지혜 있는데도 죽고 И поэтому здесь говорится, что умирают и мудрые, 우준하고 무지한 자도 같이 망하고 죽는다 그 말입니다. равно как и невежды и бессмысленные погибают. 영영이 존재하지 못한다. То есть это значит, что мы не можем вечно жить. 자, 그래서 그런데 사람은 마지막 절에 보면 사람은 존귀하지만 장구치 못하며 그랬죠. И в 13 стихе сказано, но человек чести не пребудет. 자, 이 사실을 생각해야 됩니다. Мы должны об этом поразмыслить. 멸망하는 짐승 같도다. То есть он уподобится животным, которые погибают. 사람은 존귀합니다. Да, человек действительно почтен, 그런데 멸망하는 짐승 같아요. но он подобен животным, погибающим. 어떤 사람이 그럴까요? Какой человек подходит под эту характеристику? 앞쪽에 세상의 것들을 의지하고 있습니다. 전부 다. Это те, о которых говорится в предыдущих стихах, которые надеются на все мирское. 재물을 의지하고 Они надеются на богатство, 자신의 множество 지혜를 богатства, 의지하고 있어요. на знание свое. 자, 그런데 영영이 가지 못하지요. Но они не могут жить вечно. 자, 죽음이 있지요. Есть смерть. 자, 죽고 그쳐버린다면 И если со смертью все 자, заканчивается, 멸망하는 짐승하고 다른 게 뭐냐 그 말이에요. то чем он отличается от тех животных, которые погибают? 사람이 존귀하다고 하는데 Человек почтен, говорим мы. 죽고 그쳐버린다면 그 멸망하는 짐승과 다른 게 없지 않느냐 그 Но 말입니다. если со смертью его все заканчивается, то чем он лучше животного, который погибает? 자, 17절부터 끝절까지 읽어봅시다. А давайте прочитаем, начиная с 17 до 21. Читаем до конца, с 17 по 21. «Не бойся, когда богатеет человек, когда слава дома его умножается, ибо, умирая, не возьмет ничего, не пойдет за ним слава его. Хотя при жизни он ублажает душу свою и прославляют тебя, что ты удовлетворяешь себе. Но он пойдет к роду отцов своих, которые никогда не увидят света. Человек, который чисти и неразумен, подобен животным, которые погибают». 자, 부자를 두려워하지 말라 그랬죠. Здесь сказано, не бойся богатых, 죽으면 가져가는 거 아무것도 없지 않느냐. потому что он, умирая, не возьмет с собой ничего. 그 영광이 저를 따라가지도 못한다. И слава его за ним не пойдет. 살아있는 동안에는 자기를 축하하고 스스로 좋게 하고 사람에게 칭찬을 받을 수는 있지만 Пока он живет на этой земле, он ублажает душу свою, и люди могут славить его. 그래서 조상들처럼 자신도 죽을 것이다 그 말입니다. Но он пойдет к роду отцов своих. Как предки умерли, так и он.
존귀에 처하나 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같도다. И человек, который чисти и неразумен, подобен животным, которые погибают. 사람이 짐승보다 나은 게 뭐예요? В чем преимущество человека перед животными? 한국에 새로 이렇게 여자 대통령이 당선이 됐습니다. Вы знаете, что в Корее выбрали нового президента, женщину. 5년밖에 못 해요, 5년. Она может только 5 лет править. 그 다음에는 없습니다, 아무것도. И затем не будет у нее ничего. 그러니까 평범한 국민으로 돌아가요. И она опять должна будет возвратиться и стать обычным гражданином своей страны. 죽음까지 갈 것도 없어요. Нет ничего, что до смерти останется. 이 세상의 권력자들도 마찬가지입니다. И власть имущие этого мира то же самое. 5년, 10년 5 лет, 10 лет. 더 못 가요. Дальше нет. 나쁜 사람들은 길게 하더라고요. Есть люди, которые очень жестокие, но тем не менее они правят очень долгое время. 그런데 죽음 앞에서는 꼼짝 못 합니다. Но несмотря на всю свою смелость и жестокость, он ничего не может сделать перед 돈, смертью. 권력 다 두고 가야 돼요. Он должен будет всю власть и почести и деньги оставить в этом мире. 죽어야 된다 그 말입니다. Это означает, что он должен также умереть. 이 문제를 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같다. И человек, который не осознает этого, тот подобен животным. 하나님이 존귀하게 만들었는데 Господь создал нас такими людьми, которые достойны почести. 짐승처럼 살아가고 있다 그 말입니다. Но мы живем подобно животным. 제 말 아닙니다. Это не мои слова. 하나님이 그렇게 말한 거예요. Бог сказал так. 그러니까 자기 죽음 생각하고 안 하고 사는 사람은 짐승이다 그 말이죠. А это означает, тот человек, который, не задумываясь о своем будущем, живет, он подобен животным. 왜? 짐승으로 만들지 않았는데 짐승처럼 산다 그 말입니다. Почему? Потому что Бог создал его человеком, а он живет как животное. 사람은요 하늘을 보도록 하나님께서 창조하셨어요. Бог создал человека, чтобы он жил, взирая на небеса. 두 발을 땅에 딛고 살게 돼 있습니다. 두 발을. Хотя он ногами своими, 2 ногами, крепко стоит на этой земле и топчет эту землю. 짐승은 네 발로 삽니다. А животные 4 лапами на этой 그리고 земле. 짐승의 머리는 땅을 보도록 창조했어요. И Господь создал животных таким образом, что их морды направлены в землю. Так ведь? 땅에서 잘 먹으면 그만입니다. Для них достаточно, чтобы на этой земле они питались хорошо, насыщались. 사람은 그렇지 않아요. Но человек не таков. 땅에서 잘 먹어서 문제가 해결이 되는 게 아니에요. От того, что на этой земле он хорошо питается, проблемы не разрешаются. 머리를 눈을 들어서 하늘을 보도록 창조했기 때문에 Потому что Господь Бог создал человека таким образом, чтобы он, подняв высоко голову, 죽음 взирал на 건너편에 небеса. 영원한 세상을 보고 살아야 돼요. Мы должны жить, глядя на то, что будет в вечном царстве за чертой смерти. 존귀하게 만들었다 그 말입니다. То есть Бог создал человека почестью. 근데 왜 멸망하는 짐승입니까? Но 똑같습니까? почему подобен животным погибающим? 사람으로 창조됐는데 짐승처럼 사는 사람들이 아주 많습니다. Хотя создан человеком, но очень много тех людей, которые живут подобно животным. 잘 먹고 Хорошо питаются, 잘 입고 хорошо 좋은 одеваются, 집 갖고 в хорошем доме живут, 돈 많이 벌고 денег много зарабатывают. 이것만 있으면 짐승이다 그 말입니다. Если только это составляет их жизнь, то они подобны животным. 지금 그 얘기입니다. Вот о чем говорится. 하나님이 이렇게 말씀하셨기 때문에 제가 말하는 거예요. 제가 말했다면 Я 아마 говорю- 돌 맞을 겁니다. 이렇게 Я 말하면. говорю об этом, потому что Бог сказал так. Но если бы это мое личное мнение, я бы так говорил бы, то меня бы побили, закидали бы камнями. 잘 먹고 잘 사는 게 인생의 목적 아닙니다. Целью нашей жизни не является хорошо питаться и хорошо одеваться. 그렇게만 살면 멸망하는 짐승입니다. Если мы такой образ жизни ведем, то тогда мы подобны погибающим животным. 적어도 이 자리에 참석한 분은 그런 짐승 같은 삶을 살지는 않을 거라고 생각합니다. И я считаю, что, по крайней мере, те, которые собрались здесь, они не ведут такой образ жизни. 우리 짐승 되면 안 됩니다. Мы не должны уподобиться животным. 하나님께서 이 세상과 사람을 창조하셨습니다. Бог создал этот мир и создал человека. 사람이 왜 존귀합니까? Почему человек почтен?
창세기 1장입니다. Откроем Бытие, 1 главу. 1장 1절입니다. 1 глава, 1 стих. Первая страница. Бытие, 1 глава, 1 стих, 1 страница. Читаем. «Вначале сотворил Бог небо и землю». 하나님이 이 세상을 창조하셨습니다. Бог создал этот мир. 사람이 살도록 하기 위해서 이 세상을 창조한 Он 겁니다. создал этот мир для жительства человека на этой земле. 이 세상의 주인공은 사람입니다. То есть господином этой земли человек является. 이사야 성경 45장 18절입니다. Откроем книгу пророка Исаии, 45장 18절. 45 главу, 18 стих. 45 глава, 18 стих. Это 718 страница. Исайя, 45 глава, 18 стих, 718 страница. Читаем. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного». 우주 만물이 왜 창조가 됐습니까? Почему вся эта вселенная создана? 왜 창조됐죠? 길거리에 왜 나무 한 그루가 서 있는 거예요? Почему вдоль дороги деревья стоят? 왜 풀 한 포기가 자라고 있는 겁니까? Почему трава растет? 왜 그렇습니까? Почему? 사람이 살기 좋도록 하기 위해서 이렇게 창조하셨다니까요. Бог создал все это, чтобы человеку было удобно жить. 자, 주인공이 누굽니까? 주인공. А кто является господином? 짐승이 아니고 사람입니다. Не 사람. животные, а человек. 모든 것이 사람을 위해서 창조된 거예요. Потому что все создано для человека. 왜 아침이 있고 왜 낮이 있습니까? Почему есть утро, есть день? 왜 지구는 태양 주위를 돌아갑니까? Почему земной шар вращается вокруг Солнца? 사람이 살도록 하기 위해서입니다. Для того, чтобы человек мог жить. 존재하는 모든 것은 사람을 위해서 지으신 겁니다. И все, что существует, все это создано ради человека. 그만큼 사람이 중요합니다. Вот настолько дорог человек. 왜 그럴까요? Почему? 창세기 1장 27절입니다. Откроем 1 главу Бытие, 27 стих. 1 глава, 27 1장 стих. 27절입니다. Первая страница. Бытие, 1 глава, 27 стих, 1 страница. Читаем. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их, и благословил». Ой, простите, пожалуйста. 하나님이 자기 увлеклась. 형상대로 하나님 형상대로 사람을 창조했습니다. Господь Бог по образу своему сотворил человека. 이것이 사람이 존귀한 이유입니다. Вот причина, по которой человек так дорог. 사람은 우주 만물의 창조자이신 하나님의 형상대로 지음을 받은 존재입니다. Человек – существо, которое создано по образу Бога, который создал всю эту вселенную. 그래서 모든 사람이 다 존귀합니다. И поэтому каждый человек дорог. 교회 다니는 사람도 다니지 않는 사람도 다 존귀합니다. Невзирая на то, ходит ли человек в церковь или нет, все люди, они почтенны. 길거리에서 구걸하는 거지도 존귀합니다. Даже нищие, которые просят милостыню на улицах, они также почтенны. 나라를 다스리는 대통령도 존귀합니다. И, конечно, почтен управляющий государством президент. 하나님 형상대로 창조된 것에는 대통령과 거지의 차이가 없는 거예요. И в создании Божьем нет разницы между президентом и нищим. 다 같이 존귀합니다. Они все почтенны. 자, 2장 7절입니다. 2 глава, 7 стих прочитаем. 2 глава, 7 стих, Бытие. Читаем. «И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лицо его дыхание жизни, и стал человек душою живою». 하나님이 흙으로 사람을 지으셨습니다. Бог создал человека из праха земного 그리고 생기를 코에 불어넣으시니 사람이 살아있는 영혼이 되었죠. и вдунул дыхание жизни, и он стал
душою живою. 사람은 몸과 영혼이 있는 존재입니다. Человек – существо, которое имеет плоть и имеет душу. 자, 몸이 있잖아요, 틀림없이. В действительности есть у нас плоть, 그다음에 영혼이 있습니까, 없습니까? а душа есть или нет? 있습니다. Есть. 그래서 사람은 보이는 몸과 보이지 않는 영혼으로 이루어져 있어요. И таким образом человек состоит из видимой плоти, из видимого тела, и также из души невидимой. 그래서 몸으로 사는 것도 중요하고 내 영혼이 산 몸도 중요하고 영혼도 중요합니다. Но важно, конечно, плоть моя важна, которой мы живем на этой земле, но и важна и душа. 그러니까 몸도 중요하다라고 말하는 책은 성경밖에 없다는 사실 아십니까? А знаете ли вы о том, что есть только одна книга Библия, которая утверждает, что и плоть важна? 교회 다니는 사람들이 영혼 혹은 영적인 이런 말 많이 쓰거든요. Те, которые ходят в церковь, очень часто используют слово духовный, душа. 그러니까 몸은 안 중요하다고 생각하는 사람들이 생겨요. И появляются люди, которые начинают думать, что плоть не так важна. 틀렸습니다. Это неправильно. 성경은 몸도 중요하다고 말하고 있습니다. Потому что Библия утверждает, что и плоть наша важна. 그렇죠. 몸도 중요하고 영혼도 중요합니다. Важна плоть наша и также душа наша. важна. 그런데 성격이 다른 거예요. 성격이. Но они разные по характеру своему. 하나님의 형상대로 창조되었다 그랬는데 Здесь сказано, что по образу Божьему создан. 하나님은 보이지 않는 분입니다. Бог невидимый. 하나님은 영이시니 요한복음 4장에 이렇게 돼 있습니다. И в благовестии от Иоанна 4 главе сказано, Бог есть Дух. 그런데 하나님 형상대로 창조했다고 했으니까 Но так как сказано, что созданы по образу Божьему, 보이지 않는 사람의 영혼이 하나님의 형상일 겁니다. и поэтому невидимая душа и есть подобие Божие. 그래서 몸으로는 짧은 인생을 사는 거고 И мы по плоти живем короткую жизнь, 그리고 우리의 영혼으로는 영원한 세상을 살아가는데 а душа наша будет жить в вечном мире. 나중에 주님이 다시 오시면 우리 몸까지도 신령한 부활시켜서 신령하게 변화시킨다고 돼 있죠. Но когда Господь придет во второй раз, сказано, что и тела наши Он преобразит сообразно чудесному телу своему. 하나님은 사람에게 특별한 목적을 가지고 계셔요. 특별한 목적. И у Бога особое предначертание, замысл особый по отношению к человеку. 그래서 하나님의 형상대로 창조가 됐습니다. И мы созданы по образу Божьему. 특별히 우리가 영혼의 문제에 대해서 한번 생각해 보죠. И в особенности давайте мы поразмыслим о духовном, о душевном. 사람에게 영혼이 있죠? У человека есть душа, 맞죠? не так ли? 영혼이 있어요, 없어요? Есть душа или нет? 그 제가 왜 물어봤냐면은요. 조금 우리 정신을 조금 주무시지 말고 조금 정신 차리고 듣자는 차원에서 물어본 겁니다. Почему я задал этот вопрос? Я задал вопрос, чтобы вы сейчас, все, кто задремал, пробудились и сразу же сконцентрировали внимание свое. 몸만 와 있으면 안 돼요. 몸만. Нельзя, чтобы только вы физически здесь присутствовали. 지금 말씀을 듣고 생각 안 하는 사람은 몸만 와 있는 거예요. Тот, кто сейчас, слушая слова эти, не задумывается ни о чем, тот только физически присутствует здесь. 영혼 놔두고 다닐 수는 없잖아요. Но мы же не можем, оставив где-то душу, ходить. 그래서 생각하고 들으시는 분이 영혼조차 오신 분입니다. И тот, кто, думая, слушая, вдумывается в эти слова, тот, как присутствует здесь и душою, и телом. 그래서 다른 생각하지 마시고 들으셔요. И поэтому я прошу, чтобы вы, не думая о постороннем, о чем-то, внимательно слушали. 몸은 와가지고 있는데 다른 거 하고 있어요. А то физически здесь присутствуете, но занимаетесь каким-то другим делом. 조금만 더 얘기하면 됩니다. 오전 시간에. До обеденное время осталось только немного еще добавить. 피곤하세요? Устали? 우리 이렇게 체조 한번 해봅시다. 이렇게. Давайте тогда займемся зарядкой. Так, руки сцепили. 올려봅시다. Теперь вверх. 옆으로 한번 하고 오른쪽으로 한번 하고 하기 싫어가지고 어떤 분은 그냥 꼼짝도 안 하네요. Некоторые не хотят и прямо даже не пошевелились. 좀 움직이셔요. 괜찮아요. Пожалуйста, пошевелитесь немного. Движение
Добавьте. 사람에게는 영혼이 있습니다. Итак, у человека есть душа. 그래서 말씀을 들으면서요 반드시 생각을 해야 됩니다. И мы, слушая слово, обязательно должны думать. 그리고 그 말씀을 판단해 봐야 됩니다. И 판단. также мы должны рассудить это слово. 정말 그것이 사실인가? Действительно ли это правда? 그래서 제가 자꾸 묻습니다. И поэтому я задаю вам постоянно вопросы. 어때요? 영혼 있습니까? Душа есть? 예. 그렇다면 영혼의 문제를 생각해야죠. Тогда нам надо задуматься о душе своей. 근데 Да? 우리 영혼에 중요한 성품이 하나가 있습니다. И в нашей душе есть очень важное качество. 여러분 빨리 죽고 싶으세요? 오래오래 살고 싶으세요? Как вы? Хотите долго жить или же хотите быстрее умереть? 오래오래 행복하게 살고 싶어요. Хочется долго-долго и счастливо жить. 자, 건강하고 행복하게 오래. В добром здравии, долго-долго и в счастье. 왜 그럴까요? Почему? 영혼이 있기 때문에 그렇습니다. Потому что есть душа. 오늘 하루도 수많은 사람이 죽어가고 있는데 Ведь и сегодня, в этот час, многие люди умирают. 내가 죽는 것은 정해진 이치인데 И то, что я должен однажды умереть, это уже определено. 왜 건강하고 행복하게 오래 살고 싶냐고요. Но почему же тогда я хочу в добром здравии долгое-долгое время в счастье прожить? 영혼 때문입니다. 영혼. Из-за души нашей. 없는 것은 나올 수가 없어요. То, чего нет, оно не может выходить. 전도서 3장입니다. Откроем Екклесиаст 3 главу, 11절입니다. 11 стих. Екклесиаст 3 глава, 11 стих. Это 668 страница. Екклесиаст 3 глава, 11 стих, 668 страница. Читаем. «Все соделал он прекрасным в свое время и вложил мир в сердце их, хотя человек не может постигнуть дел, которые Бог делает от начала до конца». 하나님이 모든 것을 때를 따라 아름답게 하셨습니다. Бог все в свое время соделал прекрасно. 그러니까 하나님이 만들어 주신 것은 다 아름답습니다. И все, что создал Бог, оно все прекрасно. 질서 있게 И 만드셨잖아요. Он создал все, имея порядок. 남자와 여자로 창조했고 Он создал мужчину и женщину. 남자는 여자를 여자는 남자를 사모하도록 창조했단 말이에요. И он создал таким образом, что мужчину влечет к женщине, а женщину к мужчине. 그것이 창조 질서입니다. И это и есть порядок создания. 그래서 이건 아름다운 거예요. И это прекрасно. 그런데 남자가 남자를 사랑하면 Но если мужчина тянется к мужчине, 여자가 여자를 사랑하면 если женщина, наоборот, к женщине, 그건 추한 거다 그 말입니다. а это уже нарушение. 하나님이 정해주신 질서 속에 있는 것이 아름다운 거예요. Прекрасно все то, что находится в том порядке, который установил сам Бог. 모든 진리는 하나님께로부터 나옵니다. Вся истина исходит от Бога. 모든 선한 것은 하나님께로부터 나옵니다. Все доброе исходит от Бога. 모든 아름다운 것은 И 하나님께로부터 все 나오는 거예요. прекрасное исходит от Бога. 그래서 하나님이 만들어 주신 것과 그 질서 속에 있는 것은 다 아름다운 И 거예요. поэтому находиться в том порядке, который установил Господь Бог, все это прекрасно. 자, 그런데 여기 그래서 아름답게 창조하셨습니다. И поэтому Бог говорит, что все соделал Он прекрасным в свое время. 그런데 사람에게는 영원을 사모하는 마음을 주셨다 그랬습니다. Но вложил в сердце человека желание вечности. 자, 중요한 것은 영혼이 있기 때문에 영혼을 사모하는 마음이 있기 때문에 오래 살고 싶은 거예요. И важность состоит в том, что есть в человеке душа, и поэтому у человека есть желание долго-долго жить. 드리고 싶은 말은 하나님이 주신 이 아름다운 마음을 무시하거나 묵살하지 말라 그 말입니다. И то, о чем мне хотелось бы сказать, чтобы вы не отвергали и не относились безразлично к тому, что дал вам Господь Бог. 영혼을 사모하는 마음을 주셨다는 것은 영원한 세계가 있다는 겁니다. То, что Бог вложил нам в сердце желание вечности, это означает, что есть вечный мир. 그런데 많은 것들이 사람들의 이 하나님이 주신 이 아름다운 마음을 가리워 버립니다. Но очень многое, находящееся в этом мире, оно закрывает нам
глаза на то, что создал прекрасным Бог. 자, 그래서 이 마음을 한번 우리가 무시하지 말고 생각해 봐야 됩니다. А мы не должны отвергать наши души. И поэтому давайте рассмотрим об этой душе. 결국 성경은 이 보이지 않는 영원한 세계에 대해서 말하고 있습니다. Ведь в результате, в итоге, Библия же говорит о вечном мире. 고린도후서 4장 18절입니다. Откроем второе послание к Коринфянам, 4 глава, 18 стих. Это 222 страница. 4 глава 2 послания к Коринфянам, 18 стих, 222 страница. Читаем. «Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». 성경은 보이는 것을 말하려는 목적으로 기록되어 있지 않습니다. Библия записана не для того, чтобы говорить о видимом, 보이지 않는 것입니다. а о невидимом. 그래서 보이지 않는 영원한 세계를 우리에게 알려주십니다. И поэтому она раскрывает нам о невидимом вечном мире. 보이는 것은 잠깐이고 보이지 않는 것은 영원하기 때문입니다. Потому что видимое временно, а невидимое вечно. 보이는 몸은 이 세상에 잠깐 삽니다. И видимая плоть наша, она в этом мире живет короткий срок. 보이지 않는 영혼은 영원히 살게 돼 있습니다. А невидимая душа наша будет жить вечно. 이 세상은 잠깐입니다. И этот мир, это временно. 우리가 살고 있는 이 지구 영원히 존재하지 않습니다. И этот земной шар, на котором мы живем, она не будет вечно существовать. 언젠가는 없어지고 사라지는 겁니다. Когда-то, но этот земной шар исчезнет. Не будет 하나님의 его. 영원한 나라가 세워지는 겁니다. И будет царствие вечное Божье. 자, 그래서 우리가 보이지 않는 것을 생각해 봐야 됩니다. И мы должны поразмыслить о невидимом. 그래서 여러분 교회는 보이지 않는 하나님의 나라를 보도록 가르쳐야 됩니다. И церковь должна учить людей смотреть на невидимое Царствие Божие. 땅을 바라보도록 하지 말고 하늘을 바라보도록 해야 됩니다. Должны достигать того, чтобы не на землю смотрели, а на небеса. 근데 우리 시대 교회가 그렇지 않아요. Но в наше время церковь поступает не так. 사람들은 교회에 나오면 무언가 잘 될 것처럼 생각합니다. Потому что многие люди, приходя в церковь, считают, что если я пойду в церковь, то у меня во всем будет успех, удача. 교회 나오면 돈이 더 잘 벌릴까요? Если вы будете ходить в церковь, будете больше зарабатывать денег. 교회 오면은 가정이 더 평화롭고 자식들이 더 잘 될까요? Если вы придете в церковь, то в семье будет у вас сразу же мир и покой, взаимопонимание, и дети будут прекрасными. 더 은혜가 있을까요? 더 축복이 있을까요? Больше благодати будет у вас. 여러분 어떻게 생각하세요? Как вы думаете? 많은 사람들이 그런 생각을 합니다. Многие люди ждут этого, ожидают этого. 자, 그렇지 않습니다. Но не так. 교회 나온다고 해서 더 모든 것이 잘 되지는 않습니다. От того, что вы ходите в церковь, это не означает, что у вас будет успех во всем. 그건 거짓된 약속입니다. Это ложное обещание. 이 땅에서 잘 되는 것을 그 관심을 갖도록 하면 안 됩니다. Нельзя нам желать, чтобы в этом мире все было хорошо. 하늘에서 잘 될 것에 관심을 갖도록 해야 됩니다. Мы должны внимание свое обратить на то, чтобы в Царстве Небесном все было хорошо. 이 땅을 바라보게 하는 것은 성경의 가르침이 아닙니다. Потому что то, что делает так, чтобы мы смотрели только на эту землю, это все не то, о чем учит нас Библия. 잠언에 재미있는 말이 있는데 В притче есть очень интересные слова. 거머리 아세요? 거머리? 거머리 이렇게 논밭에 가면 이렇게 붙어가지고 피 빨아먹는 거. Пиявки. 거머리에게는 두 딸이 있어서 다오다오 한다 그랬습니다. В этой притче есть рассказ о том, что у пиявки есть две дочери, которые просят «дай, дай». 거머리가 왜 두 딸이 있어요? Почему у пиявки есть две дочери? 거머리가 이렇게 생겼잖아요. 양쪽에가 입이 달려 있어요. Вы знаете, да, пиявку представляете?
У нее, значит, с двух сторон головы как бы. 그래가지고 사람 몸에 붙어가지고 양쪽에서 피를 И 빨아먹거든요. поэтому, когда она прилепится к ноге человеку или к телу человеческому, она с двух сторон присосется и начинает высасывать кровь. 근데 한국 사람들은 이 말 잘 이해합니다. И для корейцев эти слова очень понятны. 딸이 결혼을 하잖아요. Когда дочь выходит замуж, 그럼 집에 와가지고 자꾸 부모 거 가져가려 그래요. она приходит к родителям своим в гости и хочет и это забрать, и то забрать. Все. 그래서 두 딸이 있다고 표현한 것 같아요. И поэтому, мне кажется, здесь и обозначено, что есть две дочери. 근데 교회 가면 거머리들 많아요. Но когда приходишь в церковь, там очень много пиявок. 달라고요. 자꾸 달라고. Они просят, дай, дай. 근데 제가 묻고 싶어요. Но мне хочется спросить, 하나님이 왜 줘야 됩니까, 당신에게? почему Бог должен тебе давать? 전 그렇게 묻고 싶어요. Хочется вот так спросить. 하나님한테 이것도 주시고 저것도 주시고. У Бога просят, дай это, дай то. 여러분 어떻게 기도하셔요? А вы как молитесь? 그 사람 사실은 어디 보고 있는 겁니까? Этот человек, который так молится, на что смотрит он на самом-то деле? 땅 보고 있는 거, 땅 보고. На землю. 그건 기독교 아닙니다. Это не христианство. 그거 믿음 아닙니다. Это не вера. 하나님은 말씀하셨습니다. Бог сказал, 무엇을 먹을까, 마실까, 입을까 걱정하지 말아라. 있는 줄 안다 그랬어요. Он сказал, не заботьтесь о том, во что одеться, что есть, что пить. 이런 거 이방인들이 구하는 것이다. Ибо этого же ищут все неверующие. 제발 그런 것 좀 구하지 말라. Бог говорит, не проси этого. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Ищите же прежде царствие Его и правды Его. 근데 하나님의 의가 무엇인지 하나님의 나라가 무엇인지는 생각 안 해요. А человек не задумывается, что есть Царствие Божие, что есть истина. 그래 달라고만 하는 거예요. А только 육신적으로 필요한 просит 것들. то, что ему физически необходимо. 그래가지고 뭐 하나 그냥 이렇게 뭐 응답 받은 것 같으면 너무 기뻐서 날뜁니다. И если ему кажется, что Бог что-то дал ему, то он прямо от радости аж пляшет. 그 망하는 지름길입니다. Но это накатанный путь, ведущий к погибели. 여러분은 어떻게 하나님께 기도하십니까? А вы как молитесь Богу? 여러분은 어떻게 배웠습니까? Чему вы научились? Как научились? 땅을 바라보고 땅의 것을 구하도록 배웠습니까? Вы научены, взирая на землю и просить земное? 아니면 하늘을 보고 하늘의 것을 구하도록 배웠습니까? Или же вы научены тому, чтобы, глядя на небеса, просили духовного, небесного? 그래서 교회 나온다고 해서 특별히 돈이 잘 벌어지는 거 절대 아닙니다. И то, что вы ходите в церковь, это не означает, что у вас появилась способность особенно хорошо зарабатывать деньги. 그런 일 없습니다. Нет такого. 돈 잘 벌기 위해서는 어떻게 해야 돼요? А для того, чтобы больше денег зарабатывать, как надо поступить? 큰 돈은 못 벌더라도 성실하게 일하면은 돈은 모아집니다. Если даже вы сразу кучу денег не заработаете, но если вы будете добросовестно трудиться, то вы будете зарабатывать достаточно. 조금씩 모아가면 먹고 살 만큼 되는 거예요. Если вы 계획을 из 세워서. того, что вы получаете, будете понемногу откладывать, то тогда вы сможете накопить и денег. И на проживание вам достаточно будет 돈 этого. 벌면 돈 벌었습니다. 한 달에 봉급 받았습니다. Вот мы в течение месяца работали и получили зарплату. 있는 대로 써요. И сразу же все 그 потратили. 사람은 절대로 편안하게 못 살 사람입니다. Такой человек не сможет спокойно жить никогда. 평안하고 안정되게 살려면은요 계획을 세워서 돈을 소비를 해야 되는 거예요. Потому что если вы хотите жить спокойно и жить в безопасности особой, то тогда вы должны уметь тратить деньги и уже это все планировать. 그렇지 않게 사용하면은 아무것도 할 수 없어요. А если вы бездумно будете все тратить, то тогда ничего не сможете, ни на что не сможете употребить эти деньги, не будет хватать. 그래서 이 집회를 통해서도 돈이 절대로 벌어지는 거 아닙니다. И через эти семинарские занятия, не думайте, у вас не будут заработки увеличиваться. 특별히 육신적으로 더 잘 되는 일 없습니다. Не будет того, что у вас материальное благосостояние улучшится.
아셨죠? или физические 우리는 состояния. 내 영혼이 잘 되는 것을 바라야 됩니다. 영혼이. Мы должны желать, чтобы душа моя процветала. 성경에는요 하나님이 축복을 주시는 순서가 있어요. И в Библии есть порядок благословения 사람들은 Божьего. 그런 거 무시. Но люди это отвергают. 자기 원하는 것만 말해요. Только то, чего они хотят, вот об этом высказывают. 하나님 이거 주시고 Бог, дай мне это, 저거 주시고 дай мне то. 이렇게 합니다. Вот так говорят. 근데 성경은 순서가 있어요. 순서가. Но в Библии есть порядок. 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Ищите же прежде царствие его и правды его. 조건입니다. То есть условие. 이 조건이 이루어지지 않으면 А если это условие не выполнится, 이 모든 것을 더해주지 않는다 그 말이에요. то Господь Бог не приложит остального к этому. 요한 3서 성경에 이렇게 돼 있습니다. А в третьем послании Иоанна сказано, 네 영혼이 잘 됨 같이. как процветает душа твоя. 먼저 뭐예요? 영혼이 잘 되는 거예요. Вначале должна душа процветать, 그 사람이 범사에 잘 되고 и будет во всем успех, 강건하기를 구한다고 요한이 и 기도했습니다. доброе здравие будет. 근데 자기 영혼 문제는 Здравствуй. 슬그머니 넘어가고 А человек о духовной проблеме своей так прошел, не замечая. 모든 것이 잘 되는 것만 바래요. А желает только, чтобы у него был успех во всем и здоровье было. 영혼이 잘 돼 있지 않는데 범사에 잘 되는 것은 망하는 길입니다. Если душа у вас не преуспевает, а во всем вы добиваетесь успеха, то это путь накатанный к погибели. 그래서 보이지 않는 것을 생각하는 겁니다. И поэтому мы должны думать, размышлять о невидимом. 영혼 Душа, 보이지 않잖아요. она невидима. 영원한 하나님의 나라 Вечное Царствие Божие, 안 보이잖아요. невидимое. 영원한 생명 Вечная жизнь, 안 보이는 거잖아요. невидимая. 그래서 성경 자체가 관심을 보이지 않는 것에 두고 있는 겁니다. И сама Библия, она заинтересованность имеет к невидимому. 자, 이제 그러면은 사람의 진실, 역사의 진실을 한번 생각해 봅시다. Тогда давайте подумаем о истине человеческой, о 하나님은 истине 창조하셨습니다. истории. Бог создал, 이 세상과 인간도 창조했습니다. Он создал весь этот мир и создал человека. 그런데 인간은 죄로 말미암아서 불순종하고 타락했습니다. Но человек через грехопадение, ослушавшись Бога, пал. 이것이 인간 역사의 시작입니다. Это и было началом истории человечества. 그래서 하나님께서 다시 회복하는 일을 계속하고 계시는 겁니다. И по этой причине Господь Бог, не переставая теперь, действует для того, чтобы произвести освобождение. 창세기 2장입니다. Бытие 2장 2 8절입니다. глава, 2장 8절. 8 стих. 2 страница. Бытие 2 глава, 8 стих, 2 страница. Читаем. «И насадил Господь Бог рай в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал». 하나님이 아담과 하와를 창조하시고 에덴 동산에서 살도록 하셨습니다. Господь Бог создал Адама и Еву и дал им жить в Эдемском саду. 일종의 하나님의 나라라고 말할 수 있습니다. Мы можем это назвать, что это как на короткий срок назвать это Царствием Божьим. 그런데 이 에덴 동산에 모든 것을 다 허락하셨지요. И в этом Эдемском саду Бог разрешил все, 그런데 허락하지 않는 것이 한 가지 있었습니다. но был один запрет. 거기 1장 16절 17절입니다. 16-17 стихи прочитаем 2 главы. Читаем. «И заповедал Господь Бог человеку, говоря, от всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, который ты вкусишь от него, смертью умрешь». 선악을 알게 하는 나무의 실과는 금지하셨습니다. Он запретил есть плоды с дерева познания добра и 먹는 зла. 날에는 정령 죽으리라. В день, который вкусишь, смертью умрешь. 그런데 3장에 들어서면은 뱀의 관계로 말미암아서 하와가 먹고 아담에게도 먹입니다. Но в 3 главе говорится о том, что под искушением змеи Ева съела этот запретный плод и дала также и Адаму. 하나님 말씀에 불순종하는 길을 선택한 겁니다. То есть человек выбрал путь ослушания Богу, 죄에 빠진 거예요. то есть пал в грех. 자, 그래서
하나님의 나라가 잠시 감추어진 겁니다. И с этого момента на короткий срок закрылось Царствие Божие для 그리고 них. 하나님은 이 아담과 하와를 쫓아내셨지요. И Бог изгнал их из Эдемского сада. 그리고 계속해서 역사를 이끌어 가시는 겁니다. И затем Он уже ведет историю человечества. 그래서 역사는 창조에서 시작을 하는데 И таким образом история начинается с создания. 특별히 사람의 역사는 에덴 동산에서 시작합니다. А история человечества начинается с Эдемского сада. 그리고 요한계시록 21장에 있는 새 하늘과 새 땅을 향해서 나아가고 있습니다. И затем она движется по направлению к новой земле и новому небу, о котором говорится в книге Откровения, 21 главе. 에덴 동산에서 있었던 이 죄의 문제를 역사 속에서 하나님께서 계속해서 해결해 나가고 계시는 겁니다. А это означает, что то грехопадение, которое совершилось в Эдемском саду, Господь Бог, результат этого грехопадения разрешает в течение всей истории человечества. 그래서 이 에덴 동산의 범죄로 말미암아서 인간이 타락한 겁니다. И через грехопадение, совершенное в Эдемском саду, человек пал. 이것은 하나님의 창조하신 세계를 완전히 바꾸어 놓았습니다. И это поменяло все созданное Богом в этом мире. 사람에게 죄가 있게 됐고 В человеке появился грех. 이 사람이 살고 있는 이 세상도 바뀐 겁니다. И этот мир, в котором живет человек, также поменялся. 자, 보세요. 자, 제일 먼저 뱀을 통해서 즉 사단을 통해서 죄가 들어왔습니다. И таким образом, вначале через змея, через сатану, который был в облике змея, грех вошел в этот мир. 그래서 저주를 받았지요. И был проклят. 그다음에 여자도 벌을 받습니다. Змей был проклят, и жена была проклята. 잉태하는 고통, 출산의 고통. И поэтому боли 잉태 아이를 가질 때 고통하고 при зачатии боли и также страданий, и также при рождении боли. 그리고 남편의 다스림을 받고 남편을 사모하도록 И 창조되었습니다. влечение к мужу, и то, что муж будет господствовать. 자, 남자는 종신토록 땀을 흘려야 먹고 살도록 되어 있습니다. А мужу проклятие заключалось в том, что он поте лица своего должен добивать хлеб. 땅은 가시덤불과 은걸기를 냅니다. А земля с этого времени стала произрастать тернии и волчцы. 너는 흑인이 흙으로 돌아갈지니라. И Господь Бог говорит: прах ты, и в прах 죽음이 возвратишься. 찾아왔죠. То есть смерть пришла к человеку. 이 죄가 어떤 영향을 미쳤는지 한번 생각을 해봐요. Давайте подумаем о том, какое влияние имел этот грех. 사람들이 사는 땅이 가시와 은건키를 낸다 그랬죠. Земля, на которой живут люди, она станет произрастать волчцы и тернии. 사람과 자연의 관계가 깨져버린 겁니다. То есть взаимоотношения между человеком и природой нарушилось. 자, 그 다음에 아담에게 왜 먹었느냐 그랬더니 하와 타 됐습니다. И когда Господь Бог спросил Адама: почему ты ел запретный плод, он стал ссылаться на Еву. 사람과 사람의 관계가 깨져버린 거예요. Таким образом, взаимоотношения между людьми также нарушилось. 그 다음에 에덴 동산에서 쫓겨나 버렸죠. И они были изгнаны из Эдемского сада. 하나님과 관계가 깨진 겁니다. А это значит, взаимоотношения между человеком и Богом нарушилось. 그래서 에덴 동산에서 있었던 이 범죄는 모든 것을 바꿔버린 거예요. 모든 것을. Таким образом, то грехопадение, которое было совершено в Эдемском саду, оно нарушило все, что было, изменило все то, что 잘 было 생각해 до 보십시오. этого. Давайте внимательно подумаем. 사람과 하나님은 서로 대화하는 관계였습니다. Человек и Бог, они находились в общении друг с другом. 그리고 사람은 하나님을 의지하고 살도록 창조가 됐습니다. Человек был создан, чтобы он жил, надеясь на Господа Бога. 그런데 쫓겨났잖아요. Но он был изгнан теперь. 즉 그 관계가 화목한 관계가 깨져버린 겁니다. А это означает, то свободное взаимоотношение, которое между ними было, оно нарушилось. 아담과 하와는 부부입니다. Адам и Ева были супругами. 서로의 탓을 합니다. Но теперь они стали
указывать друг на друга теперь. 갈등 관계가 생긴 거죠. То есть 갈등 между 관계. ними также недопонимания стали появляться. 사랑하는 관계에서 갈등하는 관계로. Вначале у них была взаимная любовь, но теперь уже появляются раздоры. 왜 사람들 사이에 갈등과 분쟁과 전쟁이 있습니까? Почему между людьми есть такие недопонимания, раздоры, ссоры, войны? 바로 이 죄 때문입니다. Из-за этого греха. 왜 이 세상에 홍수가 있고 폭설이 있고 자연 재해가 있습니까? Почему в этом мире есть и наводнения, и всякие катаклизмы природные? 죄 때문입니다. Из-за греха. 왜 죽음이 찾아왔습니까? Почему смерть пришла в этот мир? 왜 질병이 Почему 찾아왔습니까? болезни появились? 하나님이 창조했는데 왜 그런 일이 있을 수 있습니까? Ведь Бог создал все. Почему же это все стало возможным? 죄로 말미암아서 그렇게 된 거, 바뀐 겁니다. 죄로 Из-за греха 말미암아서. первозданный мир так изменился. 무엇보다도 하나님과 화목한 관계가 깨져버린 겁니다. И более всего нарушено было взаимоотношение, мирное взаимоотношение между Богом и 우리 человеком. 경험할 수 있습니다. И мы можем это почувствовать. 어떤 사람들은 하나님을 믿는다 그래요. Некоторые люди говорят, я верую в Бога. 그럼 거기다가 하나님이 성경에 이렇게 말씀하셨어요. И тогда ему, если скажешь, Бог в Библии, через Библию сказал нам вот так и так. 아이 그만하라고. Он говорит, хватит, не говори мне больше. 나도 다 믿는다고. Я во все это верю. 왜 그럴까요? Почему? 죄로 말미암아서 하나님과 화목한 관계가 깨져 있기 때문에 그런 거예요. Такое отношение появляется от того, что взаимоотношение мирное, которое было с Богом, из-за греха нарушилось. 하나님 말씀이 이러하시다라고 하는데 안 들으려고 하거나 반대하는 모든 것들이 사실은 죄로 말미암은 것들입니다. И когда говоришь, что Бог говорит вот так, и если человек не хочет вникать в это, не хочет слушать, это все пришло после грехопадения. 우리가 경험하고 있는 이 세상의 모든 것들이 죄에서 비롯된 겁니다. Все, что мы видим в этом мире и чувствуем в этом мире, все это началось от грехопадения. 하나님이 이렇게 창조한 게 아니다 그 말입니다. Не Бог создал все так. 하나님이 창조하셨으니까 온전하고 완전하게 창조를 하셨는데 Ведь Господь Бог, когда Он создал все совершенным, прекрасным. 죄가 들어왔고 Но грех вошел, 모든 관계를 바꿔버린 겁니다. и взаимоотношение всякое нарушилось. 우리는 그 세상에서 살아가고 있습니다. И мы 죄인으로. живем в таком мире. 그러니까 낯선 여러 가지 자연재해뿐만 아니라 전쟁이라든가 사람과의 갈등 수많은 흉한 것들을 보고 살고 있는 И 거예요. поэтому мы живем в этом мире, видя разные те явления природные и разные такие между собой взаимоотношения, которые первоначально Бог не планировал. 6일 동안 창조하시고 하나님 보시기 모든 것이 보시기에 좋았다고 했습니다. Ведь Библия говорит, что в течение 6 дней Господь Бог создавал, и каждое творение Он создав, говорил, все это было хорошо. 일곱째 날에 안식했습니다. На 7-й день Он почил, 그런데 인간이 범죄했습니다. но человек согрешил, 하나님의 안식 깨져버렸어요. и покой Божий нарушен был. 지금 하나님 안식하고 계시는 거 아닙니다. И поэтому сейчас Господь Бог не находится в отдыхе. 안식이 깨져버렸어요. 죄로 말미암아서. Через грехопадение этот покой Божий также нарушен был. 예수님께서 내 아버지가 일하시니 나도 일한다. Иисус Христос говорит, как Отец мой делает, и я делаю. 무슨 일을 하고 계십니까? И что делает Бог? 타락한 이 세상을 회복하는 일을 역사를 통해서 계속 해가시는 겁니다. Через историю Господь Бог в течение всей истории исправляет то грехопадение, результат грехопадения, который на этой земле. 첫사람 아담으로 말미암아 실패한 일들이 То, что через первого человека, Адама, пришло поражение. 둘째 아담, 마지막 아담, 예수 그리스도를 통해서 회복하는 일을 하고 있는 것이 역사입니다. 하나님의. Через второго Адама, Иисуса Христа, исправил. Вот это и было действием Господом Богом. 이것이 인간 역사의 진실입니다. И это и есть истина истории человечества. 이것은 아주 중대한 사건이었습니다. Это было очень важным событием. 성경을 통하지 않고서는 알 수 없는 진실입니다.
это истина, которую мы не смогли бы узнать без Библии. 자, 중요한 거는 그렇다면 이 에덴 동산이 과연 이야기냐 아니면 정말로 실제 하는 것이냐 이 문제입니다. И важность состоит в том, что если все так, то Эдемский сад, действительно ли это не легенда, а факт? 성경은 정확하게 에덴 동산의 위치를 말하고 И 있습니다. Библия четко указывает месторасположение Эдемского сада. 에덴 동산에서 네 강이 흘렀습니다. Из Эдема выходили 4 реки, разделялось на 4 창세기 реки. 2장 14절 15절입니다. Читаем с 14, 14절만 읽어보면 되겠습니다. 14 стих, прочитаем 2 главы. Читаем. Имя третьей реки Хидекиль. Она протекает пред Ассирией. 4 река Ефрат. 여기 세 번째 강의 이름은 히데겔 그랬는데 이게 지금 히브리어입니다. 오늘날 티그리스입니다. Имя третьей реки Хидекиль. Хидекиль это значит на иврите. И сейчас это называется по-английски Тигрис. 그 다음에 유브라데는 아는 티그р. 강이죠. А Ефрат это знакомое нам всем 그래서 название. Да? 실제로 이 세상에 있는 장소를 얘기하고 있습니다. То есть это название 2 рек, которые в наше время есть. И место, значит, расположение тоже указывает. 오늘날 이라크 지역에 이 두 강이 흐르고 있습니다. Ведь на территории Ирака сейчас протекают эти 2 реки. 그래서 이라크 그쪽이 바로 처음 에덴 동산이 있었던 장소입니다. А 분명하게. это означает, что Ирак, где сейчас находится территория Ирака, это и есть то место, где впервые был Эдемский сад. 그럼 실제로 아담은 존재하는 사람입니다. А это значит, что Адам был в действительности на этой земле. 자, 여기 잠깐 보여드릴게요. Давайте я вам покажу слайд. 태초에 하나님이 천지를 창조하시고 Вначале сотворил Бог небо и землю, и сотворил Бог человека по образу своему. Это известный нам по Библии Адам, 우리 모두의 조상이라고 о том, 합니다. который и есть наш прапредок. 그래서 유전학적 Мы решили докопаться до Адама генетическим способом. DNA에 들어있는 Этот малый элемент в ДНК, хромосома Y, она связывает всех мужчин, живущих на Земле, с одним человеком, общим прапредком человеческого рода. И поэтому мы решили найти Адама, о котором свидетельствует наука и генетика. 지구상에 존재하는 모든 인간에게 Всем людям, существующим на планете, было предоставлено ДНК именно от него. 인류 있죠. Эвенки Северного полюса, 아마존의 американские индейцы Амазонки, 사막의 бедуины 유목민과 пустынь, 월스트리트의 бизнесмены с 사업가가 Уолл-стрита. 정말 같은 Правда ли, что они от одной кровной линии? Ученый Спенсер Уэллс, работающий под эгидой National Geographic, взялся за руководство проектом расследования об Адаме. И вот в ходе расследования мы пришли к решающему звену в цепи ДНК хромосоме Y. Были сравнены образцы таких Y-хромосом, взятых у нескольких тысяч человек со всех концов планеты. В результате была открыта поразительная истина. Оказывается, что эта хромосома присутствует у всех мужчин, независимо от происхождения, и она совершенно идентична у всех. Именно тот общий образец хромосом был найден. 변종이었다. Проследив за этой ДНК, мы смогли добраться до корня генеалогического дерева. В результате все ветви его прикреплены к одной Y-хромосоме, то есть к одному первому мужчине. 하여튼 이제 우리는 과학이 발달해서 성경에 기록된 내용들이 문자 그대로 사실이라는 것을 확인할 수 있는 시대에 살아가고 있습니다. У нас сейчас так развита наука, что мы живем в такое время, когда мы можем научно подтвердить, что то, что написано в Библии, это действительно. 성경은 처음부터 사실을 얘기하고 있습니다. И Библия изначально говорит правду 하나님이 창조주라는 사실을 밝히고 있고 и открывает факт о том, что Бог есть Создатель, 그리고 Творец. 에덴 동산에서 사람의 역사가 시작되었고 И что в Эдемском саду началась история человечества. 에덴 동산에서 죄가 들어와서 사람이 타락했다는 사실을 알려주고 있습니다. И также рассказывает нам о том, что в Эдемском саду человек пал в грех, и начался с этого момента грехопадение. 그래서 중요한 것은 사람이 알아야 될 가장 중요한 지식은 하나님이 창조주이시고 사람은 피조물이라는 사실입니다. И то, о чем мы должны знать,
что самым важным является для нас то, что Бог есть Творец, а человек – это творение Божие. 그래서 이 에덴 동산에서 타락한 이 죄가 인간 역사에 얼마나 깊은 큰 영향을 미치고 있는지 우리는 성경을 통해서 계속 확인할 수 있습니다. И мы через Библию можем рассмотреть грехопадение первого человека, совершенное в Эдемском саду, какое влияние имеет теперь на весь этот мир, на человечество. 이런 것들을 우리가 살펴보는 이유가 있습니다. Есть причина, по которой мы рассматриваем все это. 우리는 한 번 주어진 인생을 살아갑니다. Мы живем жизнь, которая нам однажды дана. 인생을 마친 후에 하나님을 만나는 날이 있을 겁니다. Когда мы закончим эту жизнь на этой земле, то будет момент, когда мы встретимся с Господом Богом. 하나님과 이 땅에 살면서 어떠한 관계 속에 있었느냐 하는 것이 아주 중요할 겁니다. И тогда будет важен вопрос, в каком взаимоотношении с Богом мы жили на этой земле. 영생을 소유했느냐 그렇지 못하느냐 하는 문제는 심각한 겁니다. И обладаю ли я жизнью вечной или нет, этот вопрос очень важен. 교회에 다니는 것으로 만족하지 말고 이 문제가 확실해질 때까지 멈추지 말아야 됩니다. И не успокаивайтесь на том, что вы просто стали ходить в церковь. И пока вы не разрешите эту проблему обретения жизни вечной, не останавливайтесь. 자, 오후 시간에는 이 죄가 역사 속에서 어떤 영향을 미쳤는지 계속해서 한번 생각해 보도록 하겠습니다. А послеобеденное время, мы прервемся сейчас на обед, и послеобеденное время мы рассмотрим, какое влияние это грехопадение имело на нашу жизнь 그래서 и историю 2시에 человечества. 시작할 테니까요. 한 10분 전까지 들어와 주시면 좋겠습니다. 14:00 мы начнем наше второе занятие, и поэтому я прошу без 10, по крайней мере, 14, чтобы вы заняли свои места в аудитории. 예, 같이 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 말씀을 통해서 더욱더 하나님에 대해서 알도록 도와주시옵소서. Через Слово Свое, Господи, помоги нам еще больше узнать о Тебе. 올바른 믿음으로 영생을 얻을 수 있도록 주님께서 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение Свое излей, чтобы мы могли через Слово Твое обрести жизнь вечную. 내일까지 모든 시간을 주님이 주관하시고 역사하여 주시옵소서. Господи, и сегодня, и завтрашний день, Господи, Ты управляй, возьми в свои руки и управляй Ты, Господи. 주 этими днями. 예수님 이름으로 기도드립니다. Именем Господа нашего Спасителя Иисуса Христа я возношу эту молитву. Аминь. 예, 맛있게 식사하시고 오후에 가지 마시고요. 끝까지 들어주시면 좋겠습니다. Приятного всем аппетита, и я желаю после обеда не расходиться и вновь собраться здесь без 10-14.